Jingle Bells. Эта песня такой же символ Рождества для американцев, как для нас елочка символ Нового года. Изначально композиция называлась One Horse of Open Sleigh и была впервые исполнена в 1857 году. Автор композиции, органист Джеймс Пьерпонт, авантюрист и любитель приключений, написал ее без привязки к Рождеству, как веселую фривольную песенку от лица парня, который решил прокатиться в санях с веселой незамужней Фанни Брайт. Сани опрокидываются, но это лишний повод повеселиться. Позднее песня стала популярной и начала ассоциироваться в народе с Рождеством, что вызывало искреннее удивление у ее автора. Песня «Jingle Bells» многократно перепевалась и переделывалась и стала первой музыкальной композицией, исполненной в космосе. Так американские астронавты передали на Землю поздравления с Рождеством в 1965 году. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh.